Достаточно мы уже выдавили ось вверх. Снимаем приспособу. И вот что мы видим. Сайлентблок у нас уже большую часть вышел. Сейчас мы его молоточком выбиваем и вытягиваем ось. И можно уже с этим не мучиться, а просто его нижний сайлентблок уже выбить. Но если не выбивается, значит таким же образом тянем в обратную. Переворачиваем рычаг и тянем в обратную сторону. Этой же приспособой. Вот так вот.